Всем привет, меня зовут Ириска, и вы на моем канале. Сегодня я приехала в деревню, чтобы покататься на велосипедах и показать вам много заброшек. Сейчас я уже одеваюсь и беру с собой обязательно кепку и очки, потому что там сильное солнце. Вот я уже приготовила, что я с собой возьму, как я уже сказала, очки, кепку, телефон, вот эту сумочку и бутылку воды. Я забыла показать, беру вот такие вот перчатки с собой. Моя собака-бабака. Я уже еду. Сейчас вот будет первый заброшенный домик. Там тоже их очень много. Сарайчик. Вот это вообще развалился уже. Извиняюсь за качество видео, я ехала на велосипеде, снимала одной рукой, а второй держала руль. Я не знаю, как я не улетела в кусты. Тут что-то было, снесли дом. Или будут что-то строить. Ну, вряд ли. А в этом доме даже остались шторки. А вот этот домик вообще старинный. Пропитана до глубины души, редкий мой сафир. Бродяги в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной, ночь пройдет, нехило, эндорфин зашкаливает. После этого моя, да, и ты заметаешь. Сегодня ты растаешь, залетаешь, снова залетаешь. Свип-пап-пара-ба-ба-да, не нужна мне борода. Ла-ла-ла, мега-вода, сбила с курсом она. Свип-пап-папа любила, парня я наманила.
Бродягу полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парня наманила. Бродягу полюбила, она его половина. Она его половина. Там ничего нет. Симпа, симпатяга, спою я серенаду. Она шила лавы, как ты любишь растаманы. Создана для меня, в мире лучше мне тебя. Твое тело накипело, ты этого так хотела. Как же я долго тебя искал, ошибался во многих и пропадал. Видя в тебя, я просто застыл и понял, что мы соединены. Милая, милая бейба, станцует со мной непременно. Я так хочу, чтобы ты была рядом. Моя малышка, давай полетай. Симпа полюбила, парня наманила. Бродягу полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парня наманила. Бродягу полюбила, она его половина. Ой-ой-ой. Она его половина. Она его половина. Девочка, ты не хочешь быть сегодня одной. Такая вроде тебе не отвечай на номера. Можешь даже не набирать, можешь даже не набирать. Я люблю угорать. Мы уже в океане, дискотека алкоголя и марихуаны. Главный стресс, пойдем как командир. Танц, кис, пикамена, через кэс, через кэс. Так, а вот сюда я подойду. Там что-то скрипит. Да ну нафиг. Я даже не знаю, что это было. Может, это дерево скрипело или дверь. В привидения я не верю. Не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал. Спасибо за просмотр. Всем пока.